Всем привет! А сегодня мы хотим поделиться с вами нашим секретом, как мы лечим наших деток и всю нашу семью. Сейчас такой как раз идет период простудных заболеваний, поэтому, думаю, сейчас актуальна эта информация будет и для вас. Когда родилась у меня первая дочь, я как заботливая мамочка приглашала сюда врачей, и каждый назначал свои рецепты. И сколько только мы сиропов с ней не перепили, но у нас никак не получалось избавиться от кашля. Да. В итоге все сходило на нет. Даже покупали небулайзер, специальный такой прибор, наверное, вы все знаете. И в итоге заканчивалось все антибиотиками. Но стоит ребенку дать антибиотики, и все, наверное, мамы меня поймут, начинается опять повторное заболевание, потому что иммунитет снижается. И нам посоветовала такое хорошее средство одна замечательная женщина, да? Как лечить кашель. И не только кашель, но и температуру можно за буквально 2 дня снизить. Даже на следующий день, она говорит, сразу падает температура. Такое средство простое, казалось бы, всего 2 ингредиента. Редька и мед. Но сам секрет заключается в том, что мед должен быть натуральный, и редька должна быть такая ядреная, такая, не сушеная, как вот в некоторых магазинах уже лежат они, нет сока в них, а чтобы она была прям такая ядреная редька. И это, в принципе, средство можно применять и взрослым. У нас еще такие 2 секретика, которые мы покажем в следующем видео. А пока сейчас мой муж вам покажет, как это делается. А вы подписывайтесь и заходите к нам на канал. Всем добрый день. Жена уже сказала предысторию. Рецепт очень простой. Самое главное, берем редьку, которая продается не в магазинах, а на рынке у бабушек, удачников, которые на дачах выращивают. Она настоящая, она более ядреная, она полезнее, насыщена витаминами. В черной редьке очень много витаминов, витамина С, много микроэлементов, которые помогают нашему организму выйти из больного состояния. Детям это актуально. Мы на самом деле много лет так ребенка своего старшего лечили. На самом деле помогает. Очень сильно помогает. Рекомендуем попробовать. Сейчас мы покажем, как это делается. Сначала отрезаем это место, где трава растет. Отрезаем хвосты, само собой. Выравниваем до тех пор, чтобы можно было сеточкой почистить. Я кожуру стараюсь сберечь максимально, чтобы витаминов много очень в самой кожуре. Поэтому я приобрел такую сеточку, которой просто мы почистим черную саму кожуру. Слегка ее смываем. Соответственно, и грязь вся смывается, и часть кожуры смывается. До такого состояния, в принципе, все показывать не будем, как я всю редьку чищу. А пока родители занимались своими делами, Настюша одела сапоги старшей сестры и ходит по квартире. У себя дома. Глянь, что творит. Вот так вот. Глаз да глаз за ними нужен. За этими детками, конфетками. Да. Вот такая вот модница растет. Мы часть уже натерли редьки. Вот вторая пойдет сейчас. Редьку надо, пока натираю, скажу, употреблять надо детям где-то от 3 лет. Можно и раньше, но желательно, чтобы у ребенка не было проблем с кишечником и не на голодный желудок. Надо покормить, потом угостить. В принципе, на вкус приятно, если она терпкая, немножко горчит. Но мед, кстати, мед надо разбавлять 1 к 1, чтобы было и сладко, и полезно. Больше не надо. Нормально пьется, ребенок пьет, воспринимает, не капризничает, не отказывается. В общем, как-то так. По витаминному составу уже говорили. Ниже в видео мы напишем витамины, которыми обладает, витаминами, минералами, которыми редька обладает, мы все пропишем.
почитаете. Ну, также можете нам рекомендовать свои рецепты. Мы можем их показать, будем ими пользоваться. Рецептов много, всяких народных, домашних. Ну, мы пользуемся вот этим рецептом, еще одним рецептом, который мы вам покажем попозже. Тоже наполняет организм ребенка и взрослого большим количеством витаминов. Кстати, да, редьку можно эту и взрослым также употреблять. Затяжной кашель, сухой кашель, прям быстро вылечивать. Сами тоже пьем, сами употребляем, сами лечимся. Вообще стараемся минимум использовать какие-то таблетки. Все стараемся такими средствами, более-менее народными, без антибиотиков, без таблеток, без всякой такой ерунды аптечной. Но в большинстве случаев получается. В общем, натерли мы такую горочку из редьки. Сейчас будем ее отжимать. Берем и перекладываем сюда вот в марлечку. Ну, в тарелочку кладем марлечку. В принципе, ее можно, кстати, и взрослым и так кушать. Это будет эффект даже получше, потому что дети так не едят. Так Можно, берем. кстати, с маслом, как салат. Да, мы делаем по-разному. Как Салат. профилактика простудных заболеваний. Очень полезно. Вот получается, все это дело отжимаем. Получается вот такая вот раствор целебный. Так, это отбрасываем. Соответственно, жмых в сторонку. Опять накладываем еще порцию. В общем, отжали мы вот эту всю редьку, 2 штуки. Берем баночку, чтобы было потом удобнее все это перемешивать с медом. Баночку переливаем. Ну, получилось там примерно вот чуть меньше половины баночки. Соответственно, мы меда кладем вот столько. 1 к 1, чтобы получилось это общий такой объем. Берем мед натуральный, пасечный. Брали у знакомых, у них есть своя пасека. Вот. Ну, в общем, наполняем все это дело. Ну, перемешивать. Ну, когда мед жидкий, оно, конечно, более легче перемешивается. Ну, получается, партиями мешаем. Но греть мед не рекомендую. Да. Иначе Лучше его... полезные свойства меда потеряются. Ну, греть можно только на водяной бане. Или где-то в теплое место. Там, Теплое место, чтобы он там текучесть чтобы не очень приобрел. Но греть там горячий. высокой температуры нельзя. Потому что свойства меда сразу портятся и теряются. Девчонки, идемте кушать вкусняшку. Вот они пришли, красотки. Давайте, садитесь. Будем сейчас Ложечку за маму, вкусняшкой кормить. ложечку за папу. Сама бы ела всю жизнь такую вкусняшку. Да, давай, сначала первой маленькой, да? Маленькая ложечка, давай. Нет, я. Ты сама хочешь? Да. Ну, на, сама бери. Ты же взрослая, да, давай. Давай, покажи, как ты умеешь сама кушать. Ну как? Сколько? Вкусно? Да. Тихонечко. колосо. Побольше, что ты ложку так и не съела. Все там Да. попала какая-то штука, теперь Настя, давай. Налей ложку. Не, Аня. Чего там? Жжется немножко. Вкусно. Ну все, скажитесь. Немножко тебе дойду. Вот, все. Вот, видите, как хорошо детишки кушают, Ну пьют. все, И теперь. вкусно, и полезно. Скорее, чтобы выздоравливали, не болели. Всем желаем здоровья, быстрого выздоровления, если кто-то болеет. Всем пока-пока, вон старшая подкашляет. Давай, пока-пока. Пока-пока. Сюда, Настя, смотри. Веселишься.
уже, да? Пока-пока. Веселюха.